Студия «Волшебный лист» представляет мультипликационный фильм «Ежик в лесу». Пошел как-то ежик в лес за грибами и ягодами. Встретил он в лесу ворону, посмотрела она на него, каркнула, да и улетела. Попался ему и заяц, да только зайчишка-трусишка сразу спрятался в кустах. Идет ежик по лесу, грибы собирает, ягоды ест. Много грибов насобирал и заблудился. Увидел домик, и стало ему интересно, кто в домике живет. Подошел поближе, а в домике разные звери. Вышли они на полянку и стали танцевать, смеются, веселятся. Ежик смотрит на них, и ему стало весело. Заметили лесные жители ежика и решили позвать его к себе. Пригласила мышка ежика на танец, и стали они танцевать вместе. Так ежик подружился с лесными жителями и совсем забыл, что заблудился. Фильм снимали и озвучивали ребята подготовительной группы «Солнечные зайчики».